Всем привет! Range Rover Evoque у нас сегодня. Жалоба на стук в передней подвеске и на стук с левой передней стороны. Сейчас будем разбираться. Поехали. Слушаем, что у него стучит. Какие-то ужасные, страшные звуки. Вообще ужас. Где-то слева. Сейчас проедем по лежачему полицейскому. Машину всю болтает по сторонам. Прям едешь, а у него такое вот движение. Ух ты. Попробуем посмотреть, может снаружи что-то видно будет. Спокойней. Колесо болтается сильно. Давай, давай, давай. Снаружи слышно не хуже, но колесу дрова. Там вообще непонятно, треугольник или квадрат. Вот как хрустит колесо. Короче. Подшипник менять, привод освобождать. Станет понятно так или иначе, то или то. Стучит стойка стабилизатора. Вот ее состояние. Состояние пыльника, он порван. Стойка стабилизатора, вот сверху, то, что показывал до этого, вот мы ее сняли, какой у нее люфт. Она создавала основной стук. Плюс само колесо у нас, ну, видно было на видео, как оно скачет. Оно потертое и вообще уже до корта. Вот, торчит из него. Все, корт пошел. Сняли колеса с Range Rover, я вам сейчас их по отдельности покажу. Я такого не видел. Смотрите, как искривило резину. Просто вообще жуть. Я не знаю, насколько это передает камера, но, мягко выражаясь, колесо неровное. Причем это именно резина. С одной стороны она идеально ровная, а с другой стороны она прям кривая, конкретно. А вот колесо с другой стороны. Его съело. Вот здесь вот бугор вот такой вот. Вот, видно. Вот такая вот замечательная резина. И вот вид с другой стороны. Вот тут вообще чудно прям видно. Ой, как. Вот так должен работать подшипник ступицы. То есть мы ничего не слышим, никаких звуков он не издает. Просто тишина. А вообще по факту он крутится с большим усилием, то есть очень плотно. Ну, так как и должно быть. Никакого люфта, ничего нет.
Вопрос о том, зачем менять втулки стабилизатора. Вот наша втулка стабилизатора. Вот как можем слышать, она вся скрипит, она сухая, что жуть просто. Если их вовремя не менять, потом они начинают съедать вот эту вот плоскость, там где они работают. И толщина стабилизатора начинает уменьшаться. Вот вам сейчас на фото покажу. Вот так вот это выглядит. Поэтому если их вовремя не менять, то потом нужно будет менять стабилизатор. Как правило, это уже на больших пробегах. И как правило, найти его бывает либо очень легко, либо очень-очень сложно и очень дорого. Поэтому меняйте втулки стабилизатора всегда вместе со стойками. Также у нас порвана правая нижняя опора двигателя. Вот видно надрыв ее, когда ее монтажкой шевелишь. Очень сильно, очень большой ход. Это повод для замены. Разобрали всю машину, протрясли всю подвеску. Когда она расслаблена, лучше понять, в каком состоянии у нас наконечники, рулевая. Она вся у нас в отличнейшем состоянии, нигде никаких люфтов нет. Все четко и классно. В общем, по факту ремонта у нас получается это замена ступичного подшипника левого колеса, замена задней правой подушки двигателя и замена приводного ремня, поскольку он в трещинах. Также мы будем менять стойки стабилизатора. Выпрессовываем ступицу из поворотного кулака непосредственно из самого подшипника. Вот наша ступица. Подшипника. Да, с частью развалившегося подшипника. Выпрессовываем непосредственно сам подшипник уже из поворотного кулака. Плохо, что в этих кулаках сильно часто подшипники не наменяешь. Изнашивается кулак. Поменяли подшипник в ступице. Теперь он также вращается, как и на здоровой нашей стороне. Как и здесь. Вот подшипник с Эвока. Конечно, понять, что явилось причиной, что следствием, мы никогда не узнаем. То ли его заводской брак, то ли вообще качество этой фирмы. Да и какой фирмы мы тоже не узнаем, потому что никаких опознавательных знаков не сохранилось. Но вот один из шариков, как наглядный пример, у нас располовинился. Вот целый шарик, какой он должен быть. А вот этот шарик оттуда вывалился вот таким вот. Так что вот так. Такое бывает. Так, пришли запчасти. Стойки стабилизатора. МУК. Хорошая фирма. Очень-очень-очень давно на рынке. Как правило, запчасти хорошего качества. Оригинальные втулки стабилизатора. Новые. Сейчас сравниваю со старыми. Оригинальная подушка. Ну, опора двигателя задняя, нижняя. И ремень. Ремень гейтсовский. Втулки стабилизатора. Ну, по-моему, очевидна разница между новой и старой. Тут даже не нужно что-то высматривать. И так видно огромное овальное отверстие. И оно реально овальное. Не стоит пренебрегать их заменой, потому что потом с постукиванием ничего не сделаешь. Подушки двигателя. Вот снятая с автомобиля. Та, которая у нас надорванная. Ну и, соответственно, новая. Понятно, что все цело. Для чего вообще нужны подушки двигателя? По-другому еще их называют опоры двигателя. Двигатель в тот момент, когда мы, допустим, нажимаем на газ или тормозим, он пытается куда-то сместиться. То есть, либо провернуться вокруг своей оси,
либо вперед или назад сместиться. Также он может лево-вправо смещаться, ну, в зависимости от нагрузок. Как раз подушки двигателя и нивелируют вот это самое смещение. Тем самым мотор играет вот на этих резинках, и мы не чувствуем ни вибрации, ничего, никакого дискомфорта. Если подушка рвется, как здесь, может появиться дискомфорт. Ну, как бы машина у нас, можно сказать, премиум класса, поэтому дискомфорта быть не должно, соответственно, ее и поменяли. Привезли Range Rover на развал схождения. Вот, смотрим на экран. Уже повесили датчики, все. Ну, сейчас мы мастеру зададим вопрос, а что не так с нашей машиной? Так, значит, смотри. Схождение очень сильно в плюсах. То есть это означает, что, грубо говоря, по цифрам, если непонятно, то колеса стоят, грубо говоря, вот так вот, вовнутрь. Из-за этого и Это ела следствие, резину, да, получается, резину да? жжет вот эти вот части. Не внутренние, а наружные. Наружнее. Да, и это первое. Второе, машина начинает по дороге плавать. При таком схождении она будет просто плавать по дороге, особенно когда будет дождь. Так, дальше идем. Развал, в принципе, хороший стоит. То есть машина ровненькая. Да, машина ровная. Значит, продольные углы тоже отличные, разницы практически нет. Продольные углы, ты сам понимаешь, объясняю, что такое продольные углы. Это колеса вот так вот стоят, относительно друг друга. Вот разницы у них нет, они стоят идеально. Обычно очень часто эти проблемы есть. Не на всех машинах есть эти регулировки допустимые. Вот, соответственно, там приходится менять подвеску, рычаги, сайлентблоки, там много чего можно менять, но не всегда это может стать на место. То есть самые проблемные вот эти углы, которые могли бы уйти, эстетика отлично. Ну, в целом, передок это все сделается здесь без проблем. Идем назад. Сзади. Развал идеальный. Схождение, вот если посмотреть всю картинку, все классно, все красиво. Все в зоне. Но схождение в данном автомобиле стоит слабое. То есть при разгоне вот эти все цифры, они просто улетят чуть-чуть в другую сторону. Колеса будут раскрываться. Это мы тоже сделаем. Все, Посмотришь. понял, спасибо. Так, что, сделали мы сход-развал Range Rover нашему. Вот у нас измененные данные. Значит, смотри, по поводу схождения. Значит, мы сейчас поставили по 11 тебе, это с учетом нагрузочки. То есть, когда будешь нажимать на газ, да, оно будет, получается, выравниваться. Схождение чуть-чуть будет уходить тебя в минус, оно будет сваливаться. И мы это как раз сейчас компенсировали. Потому что изначально, может быть, слышал, есть машины, есть такая формулировка, многие говорят, а вы машину нагружаете? То есть там, ну, в значениях есть, действительно, когда в программу входишь, там есть 100 килограмм туда, 100 килограмм туда и так далее. Вот, соответственно, никто это не делает никогда, потому что этих грузов даже никто никогда не видел. Это первое. Второе, за что нагружать, куда ложить это все дело, тоже никто не понимает. Но у дилера у нас, сам понимаешь, мы нагружаем, но вы находитесь в клиентской зоне. Так, это понятно, да, с этим вопросом? Вот почему я говорил, что развал, вот на данной модели развал не регулируется. И продольный угол тоже не регулируется. То есть заводом-изготовителем это не предусмотрено. То есть, так как машинами занимаются у нас маркетологи сейчас, стараются клиента, скажем так, вывести на то, чтобы покупали запчасти. Покупаете запчасти, меняете, угол станет на место. На самом деле не всегда это происходит, и человек начинает по большому кругу бегать. Сейчас посмотрю, если в программке это у нас есть, по-моему, должно быть вот такая фишечка. Вот даже в программке это все дело указано. Моменты есть, многие там, скажем, специалисты могут сказать, что да, можно развал сделать, можно сделать продольный угол наклона, кто-то подрамником чуть-чуть, но это минимальное значение, скажем так. Если бы было там здесь отклонение там плюс-минус там 30-40, то подрамником действительно иногда там делают ребята, выводится это все. Развал здесь уже не получится, соответственно, потому что там идет кулак цельный. Ну, вот из-за этого вначале я сказал, что у нас здесь все красиво. То есть с этим волноваться не надо. Так, переходим в заднюю ось. Задняя ось у нас, можно сказать, вообще в идеале. Просто в идеале. Также здесь у нас все плюсики. С запасиком, да? Вот.
А это вот у нас интересный угол. Это угол движения тяги. Ну, это можно назвать еще как геометрия, то есть соосность передней и задней оси. То есть она ровненькая идет. Вот, ну, в целом все. То есть, в принципе, при этих углах, вот то, что стоит, машина должна ездить как по рельсам. То есть, правильно. Шикардос. Починили мы Range Rover. Случай с подшипником, если честно, уникальный, ну, по крайней мере, на нашей практике. Такого, чтобы раскололся подшипник, причем шарик там совсем не маленький. Такое видим первый раз в жизни. Вот, собственно, на все вопросы мы получили ответы. Стук в подвеске легкий у нас был из-за стойки стабилизатора. Колесо клинило непосредственно из-за подшипника. Резину съела по двум причинам. Во-первых, развал схождения, как мы видели, да, колеса стояли вот так, то есть смотрели внутрь автомобиля, соответственно, их жрало. И плюс они были подспущены. То есть из-за того, что они были спущены, их съела, резина деформировалась и стала вот такая вот. Поэтому при езде на малых скоростях руль просто вот так вот гулял. То есть ты держишь руль, он вот так сам аж из рук выбивает. Вот, все эти вещи устранили, также поменяли приводной ремень, поскольку родной ремень потрескался. Понятно, он еще бы поработал, да, но когда он порвется, уже никто не знает. Всегда трещина на ремне – это причина для замены. Вот. И поменяли заднюю опору двигателя. Поменяли ее, опять же, по той причине, что если ее не поменять, амплитуда двигателя увеличится при разгонах и торможениях, и она начнет разбивать другие опоры. Соответственно, это будет уже большее количество потраченных денег на запчасти. Еще что хочу отметить. У машины алюминиевая подвеска. Если вы что-то делаете сами, все операции по затягиванию болтов должны быть строго согласно руководству завода. Потому что если вы где-то перетянете болт, это алюминий, он может потом лопнуть, сломаться и так далее. Поэтому все должно быть строго по руководству. Собственно, ответили на все вопросы, машину починили. Вам спасибо за просмотр. Пока.